Это телеканал Якутия-24. Прямой эфир. С вами Влад Давыдов и итоги дня. Смотрите сегодня. Приоритетная зона контроля. Премьер-министр Владимир Солодов проверил, как идут восстановительные работы в пострадавших от наводнения поселках Усть-Майского Улуса. Какие приняты меры. Частные или муниципальные? Насколько качественно работают частные детские сады в Якутске? Сколько их сегодня и помогли ли они ликвидировать очереди в сады столицы? Ущерб на 15 миллионов. В Нерингре история с несделанным капремонтом закончилась уголовным делом. Детали этого случая. Не жить, а выживать. Хозяйка дома по Богатыреву в столице не может добиться признания своего дома аварийным. Почему не удается и в каких условиях приходится жить сегодня этой гражданке? Экологический эксперимент. В Мирнинском районе ведут рекультивацию отвалов с трубки «Удачная». Для чего нужна такая работа и какое влияние это окажет на окружающую среду? Конструкторы будущего. На международных интеллектуальных играх стартовали соревнования по робототехнике. С какими проектами приехали юные изобретатели? Крымский мост построен. Пришло время строить мост через Лену. Об этом заявил руководитель Якутии Айсен Николаев в интервью телеканалу НТВ в Москве. Это на самом деле соединение, по большому счету, востока и запада нашей страны. Почему? Потому что вот в районе Якутии, Дальнего Востока, мы соединяемся только через вот БАМ, Транссиб, автодорогу в районе вот как раз китайской границы, так, то есть по югу. А если смотреть на север, то у нас как раз по реке Лена нигде запад и восток страны не соединены. Я считаю, что это важнейшее не только там экономическое какое-то там мероприятие, да, но это и геостратегическое очень серьезное значение имеет для страны. Жители услышали о планах, и самый главный вопрос, когда случится это? Вы знаете, мост мы ждем давно. Сейчас Крымский мост построен. Я считаю, что пришло время строить Ленский мост. МЧС России ввело режим МЧС регионального уровня на территории Якутии. По информации ведомства, в лесах Дальнего Востока действует 110 пожаров, 90 из них в лесах нашей республики. Сейчас авиацию МЧС перебросили в Намский и Мегиноконгаласский районы. В тушении задействованы самолет-амфибия БЕ-200, вертолет Ми-8 Хабаровского авиационно-спасательного центра. На селекторном совещании в Национальном антикризисном центре начальник ведомства Виктор Яцуценко сообщил, что за несколько дней авиация уже сбросила на горящие леса более 500 тонн воды. Всего в Якутии в зоне контроля находится более 11 тысяч гектаров лесных пожаров. Об этом сообщил руководитель региона Айсен Николаев, подводя итоги встречи с министром по чрезвычайным ситуациям России Евгением Зиничевым. Стороны в Москве подробно обсудили ситуацию с лесными пожарами в республике. В последние дни, благодаря предпринятым мерам со стороны и МЧС России, и служб уже республиканских по лесоохране, мы видим достаточно серьезное снижение интенсивности пожаров. Ну и, конечно, то, что погодные условия в западной части Якутии сейчас изменились и пришли дожди, это тоже очень благотворно сказалось на том, что большие пожары, которые у нас бушевали в Верхнеуральском районе, в Кобяйском районе, они сегодня практически уже перешли в разряд ликвидации. Вместе с тем, серьезные пожары у нас есть и в Центральной Якутии, и в Южной Якутии. Мы надеемся, что все-таки благодаря принятым мерам с последующим эти пожары будут все-таки, скорее, в кратчайшие сруки ликвидированы. В настоящее время наиболее сложная ситуация с лесными пожарами сложилась на территории Намского района. Сейчас там ведутся работы по тушению 9 лесных пожаров на площади более 5000 гектаров. Также крупный лесной пожар зарегистрирован в Горном районе. Площадь, пройденная в нем, составила более 2000 гектаров. В тушении пожаров, помимо наших республиканских лесопожарных формирований, задействованы силы Федерального резерва, прибывшие в эти дни из Амурской области и Забайкальского края. С районов работал самолет зондировщик Ан-26, который обработал облака нужной плотности. По итогам проведенной работы в этих районах выпали осадки средней интенсивности.
Другая стихия нанесла ущерб электроснабжению Алекминского района. Ураганный ветер вырвал с корнем вековое дерево в селе Саньяхтах. Это произошло накануне. Дерево упало на низковольтную линию электропередач, из-за чего половина деревни осталась без света и связи. Кроме того, от пронесшегося над Саньяхтахом урагана пострадали кровли домов местного клуба, а также огороды. Специалисты уже восстановили подачу электроэнергии, но пока связи нет. По прогнозам, непогода там еще будет бушевать и сегодня, и завтра. Неоценимый ущерб природная стихия нанесла Якутии весной. Речь о наводнении. Работы по восстановлению дорог в 7 районах республики, пострадавших от паводка, идут согласно плану. Об этом сообщили в управлении автодорог Якутии. Напомню, что весенним половодьем разрушило 12 200 километров автомобильных дорог республиканского значения в Амгинском, Усть-Майском, Чурапчинском, Татинском, Кобяйском, Усть-Алданском и Среднеколымском районах. Объем ущерба составил 95 миллионов рублей. Сейчас на линейных объектах идет отсыпка земляного полотна. Работы уже полностью выполнены на участках дороги Амга в Усть-Майском районе. В Кобяйском восстановлены подходы к мостовому переходу через реку Хатынюрях. Кроме того, на днях установлен временный пост через реку Хатуя на автодороге Бетюн в Амгинском Улусе. Наиболее сильный ущерб половодья нанесло Усть-Майскому району. Там также активно продолжают восстановительные работы в пострадавших поселках. Что касается жилого фонда, то паводок нанес ущерб более 350 домам и около 1000 человек. Правительственная комиссия во главе с исполняющим обязанности премьер-министра Якутии Владимиром Солодовым лично на местах проверила, на какой стадии сейчас находятся работы. Правительственная комиссия под руководством исполняющего обязанности председателя правительства Республики Саха-Якутия Владимира Солодова проверили ход реализации указа, временно исполняющего обязанности главы Республики Саха-Якутия. Побывали в наиболее пострадавших населенных пунктах Усть-Майского района, в Наслегах, Кюбце и поселке Эльдикан, население которых наиболее пострадало от разгула стихии. Большое количество инфраструктуры пострадало. Мы смотрели сегодня и дорожная инфраструктура, и защитные берегоукрепляющие сооружения. Это, безусловно, вызывает настороженность, потому что, не восстановив в этом году дамбы и берегоукрепления, мы можем получить повторение этой ситуации в еще больших масштабах в следующие годы. Поэтому это тоже будет приоритетной зоной для нашего контроля. Члены правительства посмотрели ход аварийно-восстановительных работ, встретились с населением. Они убедились, что та материальная помощь, которая была выделена с частичной или полной утратой имущества из республиканского бюджета, выплачена в 100% объеме и до каждого гражданина доведена. Мы сейчас работаем в Москве. Александр Сергеевич Николаев, временно исполняющий обязанности главы, там находится в командировке для обсуждения вопроса выплаты федеральной части компенсации, которую, безусловно, все граждане ждут. И мы очень надеемся, что до конца июля правительством Российской Федерации будет принято окончательное решение по выплате данных средств. На восстановительных работах в Эльдикане, Кюбцах и Ижанцах, кроме специалистов, трудятся и 20 студентов из города Якутска. И мы возлагаем на них большие надежды, потому что ребята, с которыми я общался, вот в селе Кюбцы, с которым мы только что приехали, видно, что они настроены позитивно, они готовы помогать людям. Также 44 незанятых и безработных граждан Усть-Майского района работают в пострадавших от паводка поселениях. Правительственная комиссия в районном центре поселка Усть-Майя осмотрела социальные объекты, школу, больницы, детские сады, где руководители учреждений рассказали о своих проблемах. Владимир Солодов провел личные встречи с гражданами района, встретился с руководителями предприятий и организаций Усть-Майского района. Надеемся, что этот визит правительственной комиссии поможет быстрее выполнить аварийно-восстановительные работы в пострадавших поселениях нашего района. Юрий Таюрский, поселок Усть-Майя. Якутские ученые разработали карту сейсмотектоники региона. Данные есть, начиная от незначительных подвижек земной коры, которые происходили на территории республики еще 1000 лет назад, и заканчивая крупными землетрясениями. Это труд ученых, которые вели исследования в течение 40 лет. Карта поможет проследить закономерность в движении земных плит, наиболее опасных участков и тенденции развития сейсмической опасности. Все это позволит в будущем избежать разрушительных катастроф. В прошлом году работа получила государственную премию Якутии в области науки и техники имени Василия Черяева.
периметра. Что такое сейсмический риск? Это совокупность экономических, социальных данных, жертв, там, расходов, которые могут возникнуть в результате землетрясения. Так вот, скажем, первоочередной задачей, наверное, построение карты сейсмического риска на территории Якутска. То есть это не только Якутска, это агломерация огромных поселков и пригородов, которые называются долина Туймады. Тут у нас наиболее сильно заселенная территория Якутии. Это не секрет, наиболее промышленная часть. В Удачном Мирнинского района проходит экологический эксперимент по рекультивации отвалов с трубки «Удачная». За 3 дня экологи вместе с молодыми работниками Удачнинского комбината засеяли около 4 гектаров земли. Территорию засеивали 19 разнотравьями и саженцами малины, ивы и черемухи. Для чего проводят такую работу и какое влияние это окажет на окружающую среду, расскажет наша коллега Злата Курбанова. При въезде в город сразу видны отвалы трубки «Удачная», напоминающие безжизненную территорию. Они результат отработки алмазоносной руды. Чтобы эта территория не стала безжизненной, валросы решили провести рекультивацию земель. В 2017 году сюда завезли для удобрения торф и приступили к работе. Тогда засеяли около 77 килограмм семян разнотравья, облепиху, смородину, люцерну и пижму. С Мирного у нас мы привезли малинку. Малинку сейчас посадим, она у нас тогда идет. Посмотрим, как будет приживаться на этой земле малина. Это у нас черемушка. Мы надеемся, будет красивое растение, будет цвести, радовать запахом. В этом году программу по рекультивации земель продолжили. 3 дня на южном отвале высаживали кусты малины, черемухи, засеивали территорию разными травами. Всего на это ушло 195 килограмм семян. Высадили также дикий лук и другие сорняковые растения, которые приживаются лучше всего. Планы, конечно, у нас на эти 3 дня, которые проводятся работы, большие. Мы хотим засеять, ну, по крайней мере, откосы всего, попробовать южного отвала. Конечно же, если нам удастся его озеленить, а я в это очень хорошо верю, очень сильно верю, это будет некая карточка также для удачного, что все-таки удачный за экологичность производства, удачный за сохранение среды обитания своих жителей, потому что любой отвал – это, конечно же, запыление. В этом году отработали около 4 гектаров земли. На помощь экологам пришли школьники и молодые специалисты Удачнинского комбината. Среди них Юрий Мамаев помогает рекультивировать земли уже 2-й год. Для того, чтобы потом мои дети, которые будут, наверное, здесь жить, ну и вообще дети смотрели на это и радовались тому, что у нас есть такие люди, которые заботятся об окружающей среде. Посадки без присмотра не оставят. Теперь экологи будут наблюдать, какие из них приживутся лучше всего. Так, по итогам прошлого года на ранее засаженных северных отвалах прижилось 30% растений. В прошлом году вот мы пригласили специалиста биологических проблем прилитозона. Это ботанический сад город Якутска. Делает сейчас оценку приживаемости саженцев. Можно сказать, что из трав, которые мы высеяли в прошлом году, мы их посеяли 77 килограмм, было 19 разнотравий. Выжили, как ни странно, мята у вас. Выжилась из семейства мелисовых змееголовник. Шикарная трава. Очень хорошо прижились злаковые. Эксперимент планируют продолжить. Посев семян будут вести уже на удобренной почве. Результаты экологи смогут оценить лишь на следующее лето. Злата Курбанова, Денис Хазов, телеканал «Алмазный край». Сейчас рекламная пауза, буквально 1 минута. Оставайтесь с нами, смотрите во 2-й части итогов дня. Частные или муниципальные, насколько качественно работают частные детские сады в Якутске, сколько их сегодня, помогли ли они ликвидировать очереди в сады столицы. Ущерб на 15 миллионов. В Нерюнгре история с несделанным капремонтом закончилась уголовным делом. Детали этого случая. Не жить, а выживать. Хозяйка дома по Богатырёву в столице не может добиться признания своего дома аварийным. Почему не удается и в каких условиях приходится жить сегодня этой гражданке? Конструктор будущего. На международных интеллектуальных играх стартовали соревнования по робототехнике. С какими проектами приехали юные изобретатели? Это Якутия-24, прямой эфир. Итоги дня мы продолжаем.
Руководитель Якутии Айсен Николаев возглавил медиарейтинг губернаторов Дальнего Востока. Данные подготовлены исследовательской компанией «Медиалогия». Отметим, что в общероссийском списке Николаев стал 4-м. Он уступил лишь мэру Москвы Сергею Собянину, губернатору Подмосковья Андрею Воробьеву и главе Чечни Рамзану Кадырову. В отчете «Медиалогии» среди основных инфоповодов, связанных с руководством Якутии, называют сокращение численности администрации главы и правительства, а также оптимизацию расходов регионального бюджета. К другим темам, как в Якутске решают вопрос нехватки мест в детских садах столицы. Тема обретает еще большую актуальность, учитывая, что Якутия сегодня занимает 1-е место на Дальнем Востоке по уровню рождаемости. Хорошим подспорьем в решении проблемы с очередями в детские сады города считаются частные. Как и насколько качественно они сегодня работают, сюжет Анастасии Кобызевой. Маргарита – директор частного детского сада. Долгое время не могла устроить ребенка в сад. Поэтому и решила открыть собственный. Риски были, но она решилась. Мы нашли помещение с моей подругой и начали работу. Мы работали тогда как уход и присмотр. Но там же мы поставили себе цель взять получить лицензию. В то время это было очень смело. В 2010 году ни у кого не было сейчас садов лицензии, потому что законы не позволяли. Лицензию получили в 2015-м. Сейчас у Маргариты 3 детских сада. Расширить бизнес помогла региональная программа по предоставлению субсидий. Так как мы получили субсидии, мы снизили стоимость. До этого стоимость средняя в муниципальных садиках была ориентировочно 15 тысяч в среднем по городу. После получения субсидий у нас стоимость снизилась почти в 2 раза. И мамы уже привели к нам детей. Нормально, нравится им. Девочка стала мало капризничать. Уже воспитанная какая-то девочка, уже другая. Но девочке нравится, очень нравится, говорит, что здесь хорошо кормят. 7 лет назад в Якутске было всего 2 частных детских сада. Сегодня 34. Очередей стало гораздо меньше, отмечают в столичном управлении образования. Родители сейчас доверяют услугам частных детских садов и не боятся отдать своего ребенка в частный детский сад, ведь программа федеральный государственный образовательный стандарт реализуется наравне с муниципальными детскими садами, он един для всего дошкольного образования. В частные детские сады Якутска сегодня ходят 2500 детей. У родителей появилась возможность выбирать, куда отдать свое чадо. Единственная проблема – сегодня в детсадах не хватает воспитателей. Анастасия Кобызева, Артем Алексеев, Якутск. В Ленске полным ходом идет подготовка к отопительному сезону. Ресурсоснабжающие компании проводят текущий ремонт котельных и профилактику теплотрасс. У нас отопительный сезон длится практически 9 месяцев. Поэтому понятно, что сегодня людей это сильно очень волнует. Но я должен сказать, что на сегодняшний день у нас сегодня в Ленске 8 ресурсоснабжающих организаций. Значит, буквально с прошлой недели мы стали проводить постоянные плановые комиссии, где у нас ресурсники отчитываются за проделанную работу. Значит, у нас сегодня 2 больших ресурсника – это Ленское предприятие тепловых энергетических сетей и Теплоэнергосоюз. Жительница дома номер 7 по улице Богатырева в столице никак не может добиться признания своего дома аварийным. Почему не удается этого сделать и в каких условиях приходится жить сегодня этой гражданке? Репортаж нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. Прогнившие полы, сырость и плесень. Любовь Алферова не думала, что старость будет такой. В доме живет полвека. Однако условия в квартире ухудшились лишь пару лет назад. Раковина все упало. Раковина упала. Видите? Вот что творится. Это я сама, потому что тут все сгнило, да? Вот видите, что?
Вот туалет, туда сходить я не могу. Посмотрите, вот там туалет, он падает, полы все сгнили. В 2012 году управляющая компания попыталась отремонтировать квартиру. Заменили полы, обшили стены. Только рабочие не избавились от плесени. В итоге ремонт на смарку. Это вот они приходили, сделали. Вот видите, какие бы пятна. Все губинский ремонт делали ремонт мне. Они все, где были пятна, вот эти все, они закрыли этим деревоплитой все кругом. Полы покрыли, все. Но сделали это все, они не брали ни грибок, ничего. Бегать по кабинетам чиновников уже здоровье не позволяет. Просьбы и обращения к сильным мере сего, говорит пенсионерка, как об стенку горох. В управляющей компании Губинского округа о проблеме Любови Артемьевны знают. Утверждают, предлагали переехать в другую квартиру. Женщина удивляется. О новом жилье услышала впервые. Ну, вам обменный фонд был представлен? Обменный фонд был представлен. Какой обмен? Обменный фонд, чтобы вы переехали в другую квартиру. Кто мне говорил? Ну, это с мэрии говорили, с администрации. Когда? Ремонт дома не планируется. Деньги не закладывали, сообщает в управе. Лучше признать деревяшку аварийной. Чиновники пообещали съемочной группе Любовь Альферову не бросят. В дальнейшей судьбе будем вместе уже думать с вами. Надеемся вот на решение. Хотя бы для начала провести косметический ремонт полностью, да, в этой квартире. И в дальнейшем уже добиваться, чтобы вместе с собственниками этих квартир, всего дома, признать аварийным, чтобы было заключение уже в письменном виде. Правда, пенсионерка уже не верит словам чиновников. Устала от пустых обещаний. Смирилась, что соседями стали плесень и крысы. На сегодня в городе Якутске 391 деревянных многоквартирных дома, из них 304 признаны аварийными. Программа по переселению из ветхого и аварийного жилфонда в городе Якутске временно приостановлена. Эта программа, возможно, заработает в следующем году. Попадет ли в этот заветный список этот дом по адресу Богатырева, 7, покажет время. Дмитрий Тымыров, Джилустан Иннокентьев, Ильяс Аремятников, Якутск. В Нерюнгри история с несделанным капитальным ремонтом в многоквартирном доме закончилась уголовным делом. Прокуратура выявила нарушение условий контракта, и ущерб по 2 домам составил в сумме 15 миллионов рублей. Детали этого случая в сюжете Александры Цыбиковой. В июне 2016 года между Фондом капитального ремонта многоквартирных домов Республики Саха-Якутия и ООО «Северинвестстрой» был заключен договор на выполнение работ по капитальному ремонту подвалов домов по улице Дружбы народов 33 и 35. Оплата работ была произведена полностью. При этом, согласно материалам прокурорской проверки, ремонт подвала одного из домов подрядчиков в полном объеме не выполнен. Исполнитель не до конца выпил почти все виды работ, ну и вот так вот получилось, что исчез в неизвестном направлении. А сейчас мы вот стали на вопросе, что там недоделочки, там недоделки, которые мы участвовали в комиссии, которые вроде бы определили с представителем капитального ремонта, но сдвигов как бы здесь у нас писали письма, но сдвигов-то нет. Цена договора составила свыше 15 миллионов рублей. Указанными противоправными действиями Фонду капитального ремонта многоквартирных домов Республики Саха-Якутия причинен значительный ущерб. Прокуратура направила материалы проверки в следственный орган для решения вопроса об уголовном преследовании. Следственными органами МВД возбуждено уголовное дело по части 5 статьи 159, предусматривающей уголовную ответственность за совершение мошенничества, сопряженное с невыполнением договорных обязательств в сфере предпринимательской деятельности. Мы будем держать вас в курсе дальнейшего развития событий. Александра Цыбикова, Лилия Ягудина, Нерюнгри. Среднеспециальные учебные заведения республики ведут набор абитуриентов. В этом году выделено 6750 бюджетных мест. По словам работников приемной комиссии, с каждым годом количество желающих поступить в СУЗы становится все больше. Например, если в 2016 году количество заявлений составляло всего 8 тысяч, то в прошлом году достигло отметки в 30 тысяч. При этом выпускники могут поступить на желаемые специальности только по аттестатам. На сегодняшний день, вот, например, в Якутском медколледже уже в каждом бюджетном месте 3-4 заявления. И в этом году по распоряжению правительства у нас 6750 бюджетных мест и ожидаем примерно более 30 тысяч заявлений. То есть есть такие профессии и специальности, у которых конкурс составляет более 10 заявлений на одно место.
В Алданском районе отметили счастливые супружеские пары долгожителей. К примеру, Анатолий и Людмила Филимоновы живут в браке 50 лет. Александр и Елена Ткачевы 30, а Александр и Наталья Стуканевы 25. Они получили памятные медали, ценные сертификаты и букеты цветов. Супружеская пара Филимоновых, живущая в любви и согласии уже полвека, обращаясь к присутствующим молодоженам, посоветовала в отношениях друг с другом не держать зла, а строить семью, опираясь только на любовь, верность и общие интересы. В Якутске подвели итоги Сеха Лонхо-2018. По словам главы Алданского района, в организации праздника задействовали 40 студотрядов, строительных отрядов и активистов района. Сех посетили более 4000 гостей. В открытии праздника участвовали более 2000 человек, из них около 300 артистов театра. Было организовано 19 республиканских конкурсов. Главный приз «Автомашину «Лада» выиграл житель из Чурапчинского района. Также провели 9 спортивных соревнований. Все жители, гости Сеха Лонхо заметили, насколько экономично все было организовано и по объектам, и по культурной программе. Но, тем не менее, мы совместили вот эти две вещи, экономию и профессионализм, и получили то, что получили. То есть мы считаем, республиканская оргкомиссия во главе с Ольгой Валерьевной Балакиной, Тихоном Владимиром Ивановичем, Поздняковым Севером Николаевичем достигли своей цели, и мы подняли еще на один уровень проведения СЭХов по всей республике, в частности в промышленных районах. Житель столицы Анатолий Гаевой за сезон добывает 4 тонны меда. С якутским пчеловодом встретилась наш корреспондент Марфирина Алексеева. Мед не выскакивает, потому что зрелый. А если бы мед не зрелый, он бы вылетал. Анатолий Гаевой разводит пчел с 80-х годов. Его мед известен далеко за пределами родной Якутии, хотя мужчина признается, от пчеловодства его отговаривали. Говорили, что пчеловодство здесь нерентабельное. Но вы сами видели, что улья стоят трехкорпусные. У нас мед жирный, много видов, нету ни с одного растения, что какой-то. А осенью будет падевый мед, который очень хорошо помогает для сахарного диабета. Особая гордость опытного пчеловода – 10 учеников. Начал заниматься пчеловодством, понравилось это, можно сказать, редкое дело для сельского хозяйства. Во-первых, поддерживаешь себя, здоровье прежде всего. И опять же таки дело, добрым делом занимаешься. Да, цели, конечно, как говорят, наполеоновские. Хотелось бы развиться, иметь свою пасеку, заниматься пчеловодством, сельским хозяйством, поднимать сельское хозяйство в республике. Анатолий Иванович занимается пчеловодством уже целых 35 лет. За один сезон добывает 4 тонны меда. Помимо меда добывает еще и прополис, пчелиное молочко, а также другие пчелиные продукты. Марфирина Алексеева, Григорий Охлопков, Якутск. На международных интеллектуальных играх стартовали соревнования по робототехнике. Участвуют 20 команд по 2 школьника. Проекты юных изобретателей в сюжете Кристины Якуповой. Мирас Муратканов прилетел на интеллектуальные игры с товарищем. Правда, обстоятельства внесли коррективы. Сокомандник сломал ключицу. Теперь Мирас в одиночку отстаивает честь Казахстана. Это мои первые международные соревнования. И получить тут место – это для меня очень большая радость. По первым впечатлениям, здесь участники очень сильные. Хотя и без напарника можно тут и выиграть, так как задания очень легкие в сравнении с тем, по которым я готовился. Здесь создают будущее. Вдохнуть жизнь в робота – задача участников. Однако оживить машину не всегда получается с первого раза. Соревновательным полем является белый прямоугольник, ограниченный тонкой черной линией. Робот должен проехать 3 круга вокруг 2 цилиндров за минимальное время. Вообще соревнования мы подбирали таким образом, учитывая то, что
по изначальной концепции международных интеллектуальных игр одна школа должна была представить во всех соревнованиях своей команды. Поэтому мы слишком сложные соревнования не стали готовить. Мы подготовили более-менее такие доступные, несложные соревнования. Оценивают юных изобретателей эксперты из Кореи и Японии. Для иностранных ученых роботы – это не увлечение, а работа. По всему миру робототехника является одной из передовых технологий, которая обязательно должна быть развита во всех странах. Для будущего это очень важное направление. По итогам все участники получат сертификаты, а победителей наградят медалями и дипломами. Соревнования проходят по нескольким направлениям. Завтра грузовой порт, в субботу сумо. По признанию ребят, это один из самых интересных и захватывающих этапов. Кристина Якупова, Илья Сыромятников, Якутск. Таковы итоги дня. Смотрите телеканал Якутия-24. Будьте в курсе. До свидания.